Смотрите, как разгорается огонь. Очень уютно. Уже вечером холодно и очень уютно сидеть у камина и зажечь огонь. Вот такой красивый камин, совершенно простенький. И сегодня у нас ореховый вечер, как я говорила, у камина. Я вам хочу рассказать про удивительный орешек, который мы тут купили. Он здесь не растет. Вот так он называется, макадамия. И мы тоже сами посмотрели про этот орешек. Оказывается, это самый твердый орех в мире. Его не так-то просто распечатать. Поэтому в коробочке с этими орехами они были уже надрезаны и прилагался ключик. Сейчас вот покажу. Вот ключик, видите? Если этот ключик вставить вот в эту прорезь, которая уже готова на орешке, то очень легко расколется орешек и будет вот такое ядро. Вот такой он маленький, но на самом деле не очень он маленький, посмотрите. Очень вкусный. Он нежный, этот орешек, но не такой он ядреный, можно сказать, по вкусу. На фоне огня, может быть, не так хорошо смотрится. Я извиняюсь, сегодня собирала грибы, поэтому руки у меня не очень в идеальном состоянии. Так вот, этот орешек по вкусу он масляный, но не как грецкий, не такой он ядреный, не такой задиристый, можно сказать, не такой контрастный по вкусу, очень нежный, очень вкусно. Посмотрите, мы не удержались, сколько мы уже открыли и слопали, прям как какие-то белки. А это каштаны, ребята. Это съедобные каштаны. Сейчас я буду делать прорези. Вот крест-накрест ножом. Постараюсь аккуратно. Это достаточно опасное занятие. А потом мы посмотрим, что я буду делать с каштанами, как я их буду открывать. Я хочу поделиться очень быстрым, полезным советом и незамороченным. Так что вот так вот мы сидим у камина и наслаждаемся орехами разными. Еще у нас есть семечки из Болгарии. Ой, а огонь какой хороший. Можно любоваться бесконечно. А вот наши каштанчики уже на сковороде. Я включила на самый максимум индукционную плиту, неважно какую, берите похуже сковородку, которую вам не жалко. В принципе, ничего не случится, но просто будете ее прокаливать. Посмотрите, каштанчики я надрезала, они хорошо раскрываются. Так, надо их перевернуть. Прямо на глазах свеженькие каштанчики. Их немного. Знаете, почему я делаю сейчас только одну порцию? И в принципе, порции из 5 каштанов можно очень даже хорошо насытиться. Они очень сытные. Появляется такой немножечко запах, ну не знаю, гари, наверное. Но не очень сильно он. Не бойтесь. Так, я уменьшу интенсивность на обычную, на среднюю. Такой у меня тут слоник оказался для декорации. Смешной. Так, и переверну и покажу вам еще, как это выглядит с другой стороны, уже подгоревшая капельку. Буквально парочка минут. Я перевернула, и смотрите, как это выглядит. Ну, чуть-чуть потемнела кожура, раскрывается, похоже на каких-то страшилок. Внутри каштанчик, но он беленький, как бы орешек сам, потом покрыт мохнатой такой оболочкой, типа ткань вельветовая, и сверху скорлупка. Вот эту скорлупку очень тяжело прогрызть и прорезать, поэтому делайте это аккуратно. Главное надрезы, чтобы были сплошные, чтобы они пересекались и верхушечка вот эта вот открылась. А потом буквально несколькими движениями вы эту кожурку, скорлупку снимите. Не обязательно бросать не в холодную воду, но если не снимается, можно вот такой разгоряченный каштанчик бросить в холодную воду. Так, значит, первая задачка у нас выполнена. Мы раскрыли скорлупку. Вторая задачка будет очистить, и третья будет сварить.
сварить или уже добавить в какую-то еду, или сделать какое-нибудь пюре. Но обычно делают, конечно, из уже вареных или пропеченных каштанов. В общем, дальше много рецептов есть. Главное очистить. Ну вот, каштанчики готовы. Почти что они открылись. И похожи на какие-то цветки или каких-то жуков. Главное, я уверена, что сейчас будет чиститься очень легко. А вот уже и мы нагреваем очищенные каштаны. На максимум тоже ставим, чтобы водичка закипела. Посмотрите, что-то я очень легко очистила, что-то с помощью ножичка, а что-то я и оставила вот в этой их мохнатой оболочке. Когда каштан сварится, очень легко можно будет ее поддеть и снять ножиком. Проваривать я буду минут 10-15, ну, наверное, так же, как вы варите молодой картофель. Так выглядит структура. Он желтовато-белый. Ну, цвет картошки. Вот такая красота для холодного вечера осеннего. Плоды осени. Вот так выглядит готовый каштанчик. Посмотрите, он такой золотистый. Да, очень напоминает картошину. По вкусу он нежнее, чуть-чуть слаще. Рядом орешки. Что с этим можно делать? Это можно кушать и наслаждаться просто так и вообще не заморачиваться. Мы так и делаем. Ну вот я делаю салат с этого. Это фенхель, перец, чеснок, киви, немножко лимона. Вот, и это будет очень, очень хороший салат, если его немножко посолить. И масло по желанию, потому что каштаны, они немножко масляные, и у меня будут орехи. Вот эти орехи, и я думаю, что это будет очень вкусный обед, достаточный, с разными витаминами, микроэлементами и полезный. Так, вот такие каштанчики. У них очень интересные узоры. Внутри они могут быть с трещинками, но не бойтесь этого. Какие-то там волокна просвечивают. Ничего страшного. Иногда даже может быть и червячок здесь. Ну, здесь я не вижу, но может быть. Это значит просто, что они экологически чистые. Вот. Всем хорошего настроения. Давайте еще полюбуемся на огонь и прочистим свою ауру. Подумаем о чем-нибудь хорошем и будем верить в хорошее. Плоды осени очень-очень живительные и какие-то такие правильные, когда особенно сам пособираешь, пооткрываешь, приготовишь все это, запечешь. Как огонек-то потрескивает, аппетитно, да? И успокаивающе. Спасибо, что вы со мной в этот студеный вечер у камина. Дровишки у меня закончились уже. Вот последние два полежка.